На конкурс дети читают стихи. Стих Пушкина «Бесы» исполняет Костя Варавлю, 6 лет. Мчатся тучи, вьются тучи, невидимкой луна освещает, снег летучий, мутно небо, ночь мутна. Еду, еду в чистом поле, колокольчик динь-динь-динь, страшно, страшно поневоле, ведь неведомых равнин. Эй, пошел ямщик, нет мочи, коням барин тяжело, вьюга мне слепает очи, все дороги замело. Хоть убей, следа не видно, сбились мы, что делать нам? Поле бес нас водит, видно, да кружит по сторонам. Посмотри, вон играет, дует, плюет на меня. И теперь во враг толкает одичалого коня. Там верстой небывалый он торчал передо мной. Там сверкнул он искрой малой и пропал во тьме пустой. Вьюга злится, вьюга плачет, кони чутки храпят. Вот он далече скачет, лишь глаза во тьме горят. Кони снова понеслися, колокольчик динь-динь-динь. Вижу, духи собрались из неведомых равнин. Бесконечны, безобразны, мутные месяцы игре закружились бесы разные, будто листья в ноябре. Сколько их, куда их гонят, что так жалобно поют, домового ли хоронят, ведьму замуж выдают. Снятся бесы рой за роем в беспредельной вышине, виском жалобным и воем надрывая сердце мне.